Привет, давно не было роликов новых, и должен быть подкаст, и должен быть регулярный, но у моего коллеги-соведущего некоторые временные проблемы, не временные, но они и временные, то есть у него нет времени ни смотреть, ни обсуждать, поэтому подкаст немножко откладывается, но он все еще будет. А сегодня очередной видос про клавиатуру. В этот раз у нас full кастомная клава, запросы у нас таковы, что она должна быть белая, красивая и тихая. Такая я собираю как раз для уважаемой дамы, моего соведущего. Недавно был Новый год, и ей как раз наш уважаемый Семен, который пытается доказать мне, что Берсерк не говно для педиков, как раз ей он и дарит эту клавиатуру. Вот, запросы у нас каковы. Она должна быть белая, красивая, тихая. Поэтому у нас выбор сразу свечей идет. Свечи у нас будут Atemo Silent Pitch V3. Я имел честь быть знакомым и пользоваться Atemo Silent Pitch V1, дай бог памяти, но я не помню точно, какими из. И сегодня же у нас будет третья версия, получается, в купе с такими охрененными кейкапами. Форм-фактор я плохо помню, как называется, ABA или XDA, но она, главное, не черри, потому что черри, я не знаю почему, но как мне кажется всегда, черри громче. А вот эти округлые кейкапы, они более глухие, ну плюс, опять же, клавиатура беленькая, миленькая, а тут такие классные, светлые, немного отдающие фиолетовым, с милыми рисунками кепки. Переходим к базе. Казалось бы, одному из самого важного, но такая противоречивая вещь в этот раз база. Бюджет не резиновый, и надо белую, красивую, тут еще дисплейчик оказался, при этом она недорогая, но при этом у нее ряд минусов. Начнем по порядку. Первый минус, самый маленький, это при разборе у нее шлейфы, особенно от мониторчика, так подключены, что очень неудобно их рассоединять. Я пробовал аккуратно это сделать, но аккуратно оно никак не поддается. Рисковать сломать я не стал, поэтому просто вот так вот раскрыл пополам аккуратненько, чтобы нигде ничего не в натяжку, чтобы все было хорошо. И работал уже по внутрянке вот так. По шумке. Места там нет ни хера, что проблема. Но с другой стороны есть такая тонкая вот шумочка стандартная, их с завода идущая. В принципе, я сделал тейп, оставил вот эту шумочку, и этого хватило, чтобы хорошо урезать звук. Разумеется, можно, чтобы упороться, урезать звук еще сильнее, срезать некоторые пластиковые тут штучки, вложить еще шумки, пересмазать все вокруг по новой, купить оринги, но это все уже дорочня, таких шизоидных запросов на тишину уже не было, поэтому было принято решение оставить вот эту стоковую шумку, сделать тейп, и на этом все. Но я не рассказал о реальных проблемах этой клавы, и их тут две. Первое. Почему-то внутри было много обломанных кусков пластика. Слава богу, они не были важными, то есть ни в один из этих обломков ничего не должно было вкручиваться, ни один из них не играл роль важной опоры, то есть конструктивно насрать, но неприятно, когда ты открываешь клаву, а я открывал аккуратно, то есть ничего силой не делал, и видишь там обломанные шматы пластика. При этом я не знаю, где оно обломалось, потому что когда я открыл, даже ничего не высыпалось оттуда, то есть все с ней было нормально. То есть даже не внутри, это еще, видимо, на литье обломано было, хер знает. Да и это-то пофиг на самом-то деле. Главная проблема, у нее не работает Bluetooth. То есть донгл 2.4, который идет в комплекте, работает, провод исправно работает, Bluetooth выдает bad error. Что бы это могло значить, я черт знает. Я гуглил, я ничего не нашел. Я скачал последнюю версию софтины, думая, что может быть там какой-то идет патчик, который это пофиксит. Нет. Я попробовал написать продавцу на Озоне, и он, сволочь, не отвечает. То есть он не отвечает в личку, я ждал неделю. Потом я написал отзыв негативный. Я думал, на отзыв-то он стригерится, я получу. Может есть какой-то патч, который он не сможет скинуть, может еще что. Тишина полная, Bluetooth все еще не работает. И единственное, что ситуацию спасает, то, что человек, который будет пользоваться клавиатурой, не будет ее подключать по Bluetooth никогда. То есть там в планах пользоваться по проводу, если захотят по беспроводу, есть донгл, поэтому в принципе можно жить спокойно и не переживать. Но все еще пиздец печально. Так, теперь после такого спича пламенного про базу, пара слов о свечах. То есть нового я про них ничего не расскажу, саунд-тест ждет в конце. Это атемики, недорогие, но мне очень нравятся. Я имел опыт сидеть с саунд-пичами ранее на своей клавиатуре, мне они очень понравились. Для меня было огромное удивление, когда узнал, что они дешевые. Поэтому сюда незамедлительно я посоветовал, мой кореш посмотрел, послушал тесты новых Silent печей, все отлично, поэтому были выбраны они. Так, про базу рассказал, про свечи рассказал, про кепки рассказал, и должен-то я ее вам показать, но, к сожалению, дырявая моя голова забыла ее красиво подснять перед тем, как отправлять уже человеку-обладателю, поэтому вы сейчас видите простенькие футажи с айфона уже на рабочем месте человека, куда она отправилась. Долго затягивать с этим не будем, и, наверное, пора нам приступать к своему тесту.
послушав, сами делаем вывод, нравится, не нравится. Мне, честно скажу, нравится. Но она еще тактильно очень приятная. И звучит она тихонько. И выглядит она балдежный дисплейчик. Если бы неплохой продавец, то цены бы не было за такие-то, как сказать, за такие небольшие деньги была бы идеальная клавиатура. Вы можете поделиться своим мнением о ней в комментариях, и настоятельно прошу вас подписаться на мой канал, потому что подписчиков нет, и это грустно. Всем спасибо за просмотр.